Ти готовий починати? Я завжди готовий. З вами, як завжди, неймовірно талановитий ведучий Влад. Та неймовірна безкуча ведуча Анастасія. Хочемо нагадати, що з нашими командами постійні ведучі Влад і Аліна. Ну що ж, прямо зараз зв'яжемось з нашими колегами. Студія привіт! Сьогодні ми готуємося до першого раунду. Я можу вам нагадати, що для першого раунду ми обрали парк розваг. Ну що, як у вас там справи? Хто готовий перемогти? Команди у гарному настрої та готові до першого завдання. Перший раунд буде у парку батутів. Моя команда победіт, тому що вона швидше всіх пістився. Моя команда победіт, тому що вони... быстрее и сильнее и стать то что моя команда победит потому что мы самая лучшая. и моя команда точно победит потому что мы супер дети потому что мы же супер мой класс кто не верит, там газ. потому что она сильная смелая и прыгучая. моя команда победит знаете почему потому что потому что мы самые упортые. потому что мы самые сильные и потому что она шустрей всех Потому что моя команда, она сильная, смелая, она умеет стрелять. Супер команда. Потому что она круче всех. Моя команда победит. Ну, встречайте, первый раунд. Сегодня команда Челку Дуже важко. Ні, це команді синіх буде дуже важко. Команда не має знайти колі. Щоб розгадати цей код, їм треба знайти всі кульки. Кожна команда шукає кульку свого поля. Кожна кулька це елемент коду. Побачимо, хто перший бере коди на слово і виконує завдання. Ура! Треба зібрати кожну зробку кульку, щоб слово. А вот шарики, это было самое сложное, что я мог сделать. а их там так куча. Бассейн был очень большой. Мы перерывали все, я нашла один шарик с буквой, но мне кажется, мы неплохо справились с этим заданием, потому что это было очень сложно. Ну, в общем, мы нашли четыре буквы и другая команда тоже. Четыре буквы, поэтому у нас была в этом задании ничья. Ну что ж, у целого раунда перемога обоих команд. Настя, наступный раунд я дарую тебе. Дякую, дуже приемно. Другой раунд. І, як завжди, інтелектуальне завдання для наших учасників. Нагадаємо правила цього раунду. Кожна команда задає питання. У команди супротивника є 30 секунд, щоб відповісти. Побачимо, хто переможе сьогодні. Вопрос для команди сініх. Як в старину називали глас. Наша вице-зрачок. Неправильно. Ответ – око. Из чего делает изюм? Наш ответ – изюм делается из винограда. Из семян какого дерева делают шоколад? Наш ответ – какао. Вопрос. Как называется наука о растениях? Наш ответ – биология. Неправильно. Наука о растениях – ботаник. У Тёмы раунде промогла дружба. Влада, а ты веришь в магию? Я верю в нашего фокусника, за которого снова завитали команды. Раунд три. Мы готовы выигрывать. Арино. у магии переможців нет. Встречайте, настоящий чаревник. Фокус Славик. Приветствую команду желтых. Yeah! Ну и приветствую команду синих. Yeah! Yeah! Фокус называется Супер Сила. 10 копеек с 50, 50 и пытаюсь сделать вакуум. И вот сейчас, друзья, я хотел бы вам предоставить эту монетку и попробуйте ее рассоединить. Что для этого надо? Для этого нужно 10 копеек. 50 копеек и 50 копеек и 10 копеек. Видите? Берете клей секунда. Мы капаем посерединку 50 копеек. И, и, и кладем сюда 10 и прижимаем. Подержали и они очень сильно приклеились. Даже я их не смогу снять. Вот эти супер дети, которым доверила команда этот тяжелый конкурс. мне понравился фокус с монетами потому что это один из фокусов который я не понимала как сделать с самого-самого начала то есть я увидела вроде бы все правдиво а потом оказалось что все намного проще чем там все думали Ну что ж, а команды уже готовятся до наступного задания. Дорогие друзья, сегодня мы попробуем с вами сделать настоящий букет из бумажных цветов. Как мы это сделаем, я расскажу вам прямо сейчас. Для того, чтобы цветы получились, нам понадобится обыкновенная цветная бумага, ножницы и простой скотч. Положите его, пожалуйста, перед собой, чтобы вам было удобно. Нам он нужен не прямоугольной формы, а квадратной. И поэтому сейчас мы берем вот вот У нас получается точно такой же ром, как и был, только уже абсолютно без всяких надрезов. что ж, дорогие друзья, сегодня победу у нас одержала команда Синий! Yeah! Они были немножко быстрее, поэтому справились с этим заданием лучше. Ну что ж, я думаю, что для первого раза, в принципе, у всех очень даже неплохо получилось. Знаешь, Влада, я с кожаную программу все больше и больше замыслюсь, что мне треба заниматься спортом. Настю, фітнес-клуб для тебе вже відкритий. Останній п'ятий раунд! Ну що, Влади, ти готовий пробігтися? Я-то готовий. А ти готова до програшу своєї команди? Правила дуже прості. У кожного із членів команди є одна хвилина, щоб пробігти. Яка команда більше пробіжить, та й виграла? Ну що, Арину, готова програти мені особисто. Влада, если ты меня победишь, я тебе подарю чашечку кавы. Мне понравилась беговая дорожка. Я бы еще хотел, но у меня не получилось. я уже думала в уме. Когда же эта беговая дорожка стоит? Я бы бежала быстро, но все-таки проиграла, потому что соревновалась не со своим возрастом, Нет, а... 900 и 900. Идея! Идея! Саша, найдите. В раз перемог зашла в ту команду. Студия, как вам сегодняшнее змагання? Особенно нам очень сподобалось. до доступный? Маємо надію, надежду, что вам было с нами интересно. До наступления програми. Супер дети!